Всем привет! С вами Костя 3853. В этом видео мы поговорим о фронт, точнее о немецком танке, который подарили на 1 марта, на 1 апреля. И также на 1 апреля выпустили новую карту, Она называется на история. Этот танк называется Карл, это САУ. Очень хорошая САУ. Вообще очень классная САУ. Я шучу. Не очень хорошая сау, конечно, но играть можно все равно. Перезаряд 2 секунды, урон 300 копеек. Скорость вообще хорошая, до 50, до 60 даже пока она вот Их всегда играет не более 6 или 5 соперников. и всегда в каждой команде по 5 игроков или по 6, по-моему, я не помню ну а так все равно, можно гибать я уже на ней, по-моему, шестерых играл даже ну не умею, но я пятерых играл мальчик составит всей команде семь игроков второй команда по семь игроков да арта конечно капризная так Да это мне как-то. Я поеду на вот этот фланг направо. Хотел на левый не поехал на но... правый. Вот, смотрите. Вообще, вот меня. Конечно, же здесь, мне кажется, бомбандира никакого не возьмешь, хотя нужно попробовать. убивать. настоящая настоящего Так. Один, по-моему, в одну ушел. Если я не ошибаюсь. Да, в еще ушел. Я стать. Как я вижу. Мне то, что одну не нравится. Сделали бы нормально. Нормальную карту. А то везде нужно пробивать. вот, что меня бесит одну. Так-то все нормально, вот ты не бесит, что все эти нужно пробивать, так. Так, это супер просто, блядь. 60, попадания нахер. Супер, блядь. этот было оканчивается победой, конечно. Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки. Подписывайтесь на канал. И всем пока.